дороге уже вытащили одну машину. Едем медленно, потому что заносит. Страшный гололед, пурга. Снег идет уже что, 2 дня, 3 ночи. Да. Было же тепло, потом похолодало. Поэтому На трассе лед. Кругом метель. Снег идет уже третий день. Городку не видно. А он там есть, да? Но Где-то там. Якутская весна, да? Как у большинства, наверное, в центральной России зима, да? Ветра, метели. а приехали в город, снега как не бывало. Удивительно, да? Удивительно.
назад, кто пришел? Асфальт ебать. Дорогу смотри. Да я тут нету, на ту полю едем. Какая тут дорога? Ставь две руки на руль. Где дорога? Справа. Я тут дорогу не вижу. Я тоже не вижу. Мы там не по дороге ехали. По полям, зеленая Нива едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. Дверь!